От героев былых времен не осталось порой имен. Те, кто приняли смертный бой, стали просто землей и травой. Только грозная доблесть их поселилась в сердцах живых. Этот вечный огонь нам завещанный одним мы в груди храним. Погляди ты на тех бойцов, целый свет помнит их в лицо. Вот застыл батальон в строю, дедов наших я в них узнаю. Хоть им нет 25, трудный путь им пришлось пройти. Это те, кто в штыки поднимался как один, те, кто брал Берлин. Нет у нас и семьи такой, где б не памятен был свой герой. И глазам молодых солдат с фотографией увядших глядят. Этот взгляд словно высший суд для ребят, что сейчас растут. И мальчишкам нельзя ни солгать, ни обмануть, ни с пути свернуть. Помни, дед твой солдатом был, как герой воевал и жил. Не щадя себя, шел он в бой и друзей прикрывал с собой. Он тогда еще знал о том, будет внук у него бойцом. Сможет больше он через много-много лет. Так хотел твой дед. Есть огонь тот в душе твоей, и сегодня в кругу друзей мы желаем тебе побед. Будь таким же героем, как дед. Мы желаем тебе добра. Ну-ка, братцы, все вместе, ура! В жизни все сможешь ты, не сдавайся никогда. Будь бойцом всегда.